Видео создано при поддержке группы «Сибирские травы». Буду благодарен за лайк и подписку. Как победить насморк, кашель, боль в горле и высокую температуру? В наше время, особенно в климатических условиях нашей страны, заболеть в холодные сезоны очень легко. В этом видео мы обговорим план действий, который необходимо предпринять, если у вас появился насморк, кашель, боль в горле и высокая температура. Во-первых, в вашей домашней аптечке всегда должны быть лекарства, необходимые в случае простуды или гриппа. Это должно быть жаропонижающее растворимое средство, таблетки от боли в горле, спрей от насморка. Более того, на случай обильного насморка в вашей аптечке должны быть упаковки бумажных салфеток. Во-вторых, если вы чувствуете боль в горле, вам необходимо пить теплый, не горячий, чай, в который можно добавить мед. Лимон является отличной поддержкой для иммунитета в такие дни, равно как и все цитрусовые. Вместо чая можно пить горячее молоко. При этом ноги необходимо держать в тепле. Теплые вязаные носки, одеяло и плед – это будет идеальный выбор. Нельзя ходить босиком по квартире, если у вас болит горло или вас мучает насморк с температурой. Если вы только что заметили насморк, обратите внимание, опять же, на свои ноги. Помните, все простудные заболевания идут от замерзших ног. Рекомендуется тут же поместить ноги в тепло и распарить их в тазу с горячей водой, после чего сразу же надеть на них вязаные теплые носки. В-третьих, при температуре необходимо первым делом сбить жар при помощи жаропонижающего средства. При этом следует сохранять постельный режим. Следует пить как можно больше жидкости, чтобы болезнь выходила из организма посредством мочеиспускания. В качестве жидкости хорошо употреблять чай с малиновым вареньем. При насморке не рекомендуется использовать тканевые носовые платки. Правильнее всего использовать бумажные салфетки, которые следует выбрасывать после одного использования. Благодарю за просмотр и буду благодарен, если подпишетесь на группу «Сибирские травы».